глюканул, походу. Пол видоса обосрало, короче. Давай сначала. Он глюканул. Всем привет, ребятушки. Есть такой прекрасный мотоцикл Yamaha UBR 125 в узких кругах и не в узких кругах. Очень известная модель. В свое время у меня когда-то был такой. Этот же к нам поступил со стуком двигателя. Стук двигателя на перекладке после перегазовки. И это все потом, естественно, нахуй выкинул. Это просто... Ладно. Мотор застучал, надо вскрывать. И даже сейчас вроде слышно. О, пошел. Никаких перегазовок не надо. О. Сейчас в гараж будем тащить его и обождемся. О! Боже, какой ты капризный, блядь. Переместились в домашнюю атмосферу и приступаем к дефектовке двигателя. Это видео не будет являться инструкцией по ремонту, а лишь служит примером того, какие причины возникновения подобного стука могут быть и каких решений будет достаточно для устранения такой неисправности. Однако о некоторых моментах я расскажу подробнее. Перед разборкой двигателя я рекомендую ознакомиться с руководством по ремонту. В интернете оно так и называется: руководство по ремонту Yamaha UBR 125. Его специально так назвали, чтобы вы не догадались. Гайки коленвала желательно ослабить, когда мотор еще пока стоит в раме. Откручиваем пробку слева, крышку справа, пятой передачи, блокируем заднее колесо и крутим. Если есть гайковерт, вы красавчик. Если нет, вы все равно красавчик. А хули. Если мотор снят, блокируйте его любыми легальными способами. Не суйте ничего в шестерни. Например, конкретно в этот мотор уже кто-то лазил, и методом косвенных признаков я установил, что человек блокировал коленвал, засунув шпильку ГБЦ в верхнюю шейку шатуна, погнув при этом шпильку и оставив следы на плоскости блока двигателя. Гайку корзины открутить попроще, однако обратите внимание на шарик, который устанавливается в первичный вал и является промежуточным звеном между длинным и коротким штоком сцепления. Вылетит — не поймаешь. У нас же его и не было. У предыдущего мастера шарик, видимо, вылетел, и он его не поймал. К слову, пружинной шайбы тоже не было, но с шариком повезло, и я подобрал нужный размер. А вот с пружинной шайбой сложнее, так что не теряйте. Ротор генератора я выбил обратным молотком, используя резьбовые отверстия для штатного съемника. Во время демонтажа ротора обратите внимание на обгонную муфту. В ней 3 пружинки, 3 стаканчика пружинок и 3 стальных цилиндра. Не просрите, а мы идем искать причину стука. Так, ну что, мотор отодрался, теперь переходим к самому интересному. Дефектовка. Итак, правая сторона. Предварительный осмотр показал, что все подшипники вращаются внутренней обоймой по посадочным плоскостям валов. И в целом для механических коробок передач такое явление может являться вариантом нормы. Однако коленчатый вал более ответственный узел. Но для двигателя, который собирается из двух половинок, прослабленная посадка подшипника хотя бы с одной стороны может быть вариантом нормы, так как с тугой посадкой подшипников с обоих сторон разборка и сборка карты двигателя могла бы сильно затрудниться. Желательно промерить посадку коленчатого вала, и если все хорошо, то заменой подшипника можно обойтись. На данном этапе переговариваем подшипник коленвала, баланс вала и вторичного вала. Точнее, первичного вала. Поперечных лютов с правой стороны не наблюдается, а вот с левой стороны все интересней. До тех пор, пока цепь ГРМ находилась в натянутом положении, определить наличие или отсутствие люфтов левого подшипника не получалось, но после ослабления цепи все стало ясно, и осталось только разобрать все до конца, чтобы окончательно убедиться в том, что коленвал кончился. И простой заменой подшипников тут не обойтись, так как люфтил не сам подшипник, а внутренняя обойма подшипника относительно посадочной плоскости коленчатого вала. Итак, сняли коленчатый вал. Что же мы здесь видим? Во-первых, по подшипникам. Внешние обоймы подшипников сидели в блоке картера отлично. Половинкам блока картера никаких вопросов нет. Да, я решил, что буду менять коленвал целиком в сборе. Но для тех, кто будет менять подшипники отдельно, знайте, что звездочку нужно поставить в то положение, в котором она стояла. Для того, чтобы снять подшипник, нужно снять звездочку. И поставьте, перед тем, как снимать звездочку, поставьте меточку напротив зубчика, или оцените, где находилась метка, допустим, относительно шпоночного паза, чтобы потом поставить на место шестереночку привода ГРМ, иначе можно потерять фазу и сместить немножечко фазу в плюс или минус.
Я, честно говоря, не знаю, оригинальный это коленвал или не оригинальный, да и в принципе насрать. Что мы здесь видим? Со стороны сцепления подшипничек. С характерным звуком, но он, в принципе, нас не интересует. Нас интересует эта сторона по большей части, но здесь у нас, в принципе, все в порядке, и посадочное место, оно как бы не затерто, и, в принципе, можно было бы обойти замену подшипника. Он все равно проворачивается, это вроде как нормально. Ну, я сам до конца не знаю, нормально это или нет. Но, в принципе, допускаю такой момент, что двигатель, состоящий из двух половинок, может собираться в прославленных подшипниках, хотя бы с одной стороны. С этой стороны подшипник должен сидеть мертво. Но здесь мы имеем выработку внутри подшипника, то есть на внутренней обойме подшипника есть выработка. Также есть перегрев. И самое неприятное — это борозда на коленчатом валу вместе сопряжения внутренней обоймы и коленчатого вала. Здесь прям чувствуется такая ступенечка, и видно, что подшипник прям долгое время проворачивался. Видимо, когда-то он не получил должное количество смазки, заклинил. Здесь видно, что есть перегрев. Он подклинил и начал вращаться непосредственно по коленчатому валу своей внутренней обоймой. Можно, конечно, испытать судьбу и поставить сюда новые подшипники. К тому же подшипник с этой стороны сюда уже так просто не одевается. Здесь уже нужна напрессовка. Можно и новый подшипник напрессовать, но не будем рисковать, неохота еще раз сюда лезть. Так что меняем коленчатый вал в сборе. Однако, что значит в сборе? Коленчатый вал продается вот в таком виде. То есть здесь сразу устанавливается подшипник, устанавливается шестеренка привода ГРМ, а с этой стороны подшипника нет. Он не идет в комплекте. Коленчатый вал китайский, и это, наверное, китайский, я вообще хрен его знает, хрен с ним. Да, покупайте сразу подшипник отдельно. Подшипники здесь у нас стоят с маркировкой 6205. Здесь класс не написан, но, насколько я помню, у них должен быть класс C3. Это класс с увеличенным тепловым зазором. Если поставить подшипники без теплового зазора, при резком ускорении на холодную, при увеличении оборотов, подшипник как раз таки может заклинить, потому что его внутренняя обойма и внешняя обойма не успеют разогреться так, как могут разогреться шарики внутри. И всю эту балайку распереть и заклинить. Не знаю, было ли здесь так или нет. Новые, то есть заводские здесь стоят подшипники или нет. Написано Жапан. Что Жапан? Что сейчас Жапан? Ничего сейчас Жапан. Ну ладно. Коленчатый вал мы уже прикупили. Подшипник тоже прикупили, как и подшипники баланс вала и подшипник первичного вала. Сейчас будем переходить к сборке. Поехали. И да, после расплавления мотора в одной из половинок останется коленчатый вал. Скорее всего, он останется со стороны ГРМ. Вот. И желательно оттуда его вытащить с помощью гидравлического пресса. Если такого нет, ненужная гайка, киянка и любые легальные способы, которые не нанесут увечья ни блоку картера, ни коленчатому валу. При извлечении коленчатого вала подшипник, скорее всего, останется в половинке блока картера. Вот, поэтому автоматически с ним снимется звездочка распределения ГРМ. Так что заранее пометьте ее, как она стояла, если не будете менять коленчатый вал. Ну а запрессовывать придется уже вместе с подшипником. Усилия там нужны немножко посерьезней. И момент этот более ответственный, так что здесь все-таки желателен гидравлический пресс. Съездите куда-нибудь на сервис, или можете он у вас есть. Вот. Ну, в любом случае можно справиться и подручными способами. Ну что ж, осталось привести половинки блока картера в чистое состояние, убрать залежи красного золота, оставленные здесь прежним мастером, и заменить некоторые подшипники. Я заменил 2 подшипника баланс вала и 1 подшипник первичного вала. Посадка у них осталась такая же, как и на старых подшипниках. То есть на валах выработки не было, но внутренняя обойма подшипника все равно прокручивалась по посадочной плоскости вала. И в контексте данного мотора я считаю это вариантом нормы. Чистка, смазка, сборка, согласно мануалу. И мы скорее бежим запускать мотор, смотреть, что мы там наделали. Итак, дорогие друзья, вашему вниманию представляется конечный результат после сборки двигателя.
Звук поменялся кардинальным образом. Клиент доволен, мотоцикл поставлен на ноги. Всем пока!